С Новым годом поздравляю и от всей души желаю веселиться и смеяться, ни на что не обижаться, жить легко и без забот весь грядущий Новый год. С Новым годом, сургутяне, смехом, мира и добра, пусть обходит все ненастья, жизнь одарит вас конца. С Новым годом! Сегодня хололой, хопать в ладоши. Здравствуй, Новый год, тихо, хохолой. С Новым годом! Откуда приходит Новый год? Новый год слетает с неба или из лесу идет? Или из сугроба снега к нам приходит Новый год? Он, наверное, жил снежинкой на какой-нибудь звезде. Или прятался пушинкой у мороза в бороде. Спать залез он в холодильник или к белочке в дупло. Или в старенький будильник он забрался под стекло. Но всегда бывает чудо, на часах 12 бьет. И неведомо откуда к нам приходит Новый год. С Новым годом и Рождеством! Я сегодня утром рано получил вот телеграмму. Мне от Дедушки Мороза поздравление для вас. Пусть Новый год принесет вам удачи. Пусть все желания исполнятся в срок. Успехов в школе, веселья, счастья. Я вам желаю на весь Новый год. А лично от себя я хочу поздравить своих родных и близких мне людей. Маму, папу и брата. А еще своих одноклассников и учителей. С Новым годом! Что за праздник? Новый год! Елки да подарки! Всюду светятся огни, весело и ярко. Настоящий Дед Мороз дарит нам игрушки. Он на санках их привез из своей избушки. Эй, ребята, веселей, вводим хороводы! Вот бы было каждый год 10 новых годов! Поздравляю всех сургутян с Новым годом! Желаю счастья, здоровья и чтобы все мечты сбывались! В Новый год поймаю я снежинку белую, тут же загадаю я желание смелое. Чтобы люди всей земли были счастливы, здоровы, чтобы не было войны в год чудесный новый. Чтобы каждого ребенка папа с мамой так любили, чтобы знал малыш с пеленок, что влюбил большая сила. С Новым годом! Папа елку наряжает и сказал, что детям всем этой ночью разрешает, не ложиться спать совсем. Раз в году такое можно, только раз под Новый год. Но представьте, как нарочно, как назло зевает рот. Сторожу свою квартиру, жду ответа на вопрос, как подарки в этом мире доставляет Дед Мороз. Как он к елке проберется, где его волшебный путь? Буду я с собой бороться, чтоб дождаться не уснуть. С Новым годом! Дорогие сургутяне и мои самые родные и близкие, поздравляю всех с 2017 годом! Желаю каждой семье отметить этот год в атмосфере радости, любви и тепла, чтобы этот год был ярким и запоминающим. Старому году оставим печали, забудем тревоги, обиду, беду. Только здоровья, успехов и счастья я вам желаю в новом году. Я вас люблю!
достали дедушка с колукой, помаса с дедушка. Не уйдешь, пока не спрятаешь, дедушка. Выставлю скорее носку пяточка, носочек, а потом другую носку пяточка, носочек. Повынешь его в доску вверх и вниз, и сейчас с кем немножко погружишь. Пяточка, носочек, раз, два, три. С Новым годом, ваш Рождеством! Снег идет, снег идет, значит, скоро Новый год. Дед Мороз к нам придет, и всем подарки принесет. Нам нравится морозная пушистая пава, ночное небо звездное, свекальное серебра. Елка зажигается и пляшет коровод. И вот как полагается, приходит Новый год. Мой брат, меня он перерос, доводит всех до слез. Он мне сказал, что Дед Мороз совсем не Дед Мороз. Он мне сказал, в него не верь. Но тут сама открылась дверь, и вдруг я вижу, ходит дед. Он с бородой в тулуп одет, тулуп до самых пят. Он говорит, а елка, где дети разве спят? С большим серебряным мешком стоит осыпанный снежком в пушистой шапке дед. А старший брат твердит тайком, да это наш сосед. Как ты не видишь, нос похож, руки, спина. Я отвечаю, ну и что ж, а ты на бабушку похож, но ты же не она. Наша елка просто дива, так нарядно и красиво. Ветки слабо шелестят, бусы яркие блестят. И качаются игрушки, звезды, шарики, хлопушки. Вот огни зажглись на ней, сколько крошечных огней. И верхушку украша, там сияет, как всегда, очень яркая, большая, пятикрылая звезда. С Новым годом, с Рождеством! Были бы у елочки ножки, побежала бы она по дорожке, заплясала бы она вместе с нами, застучала бы она каблучками, закружились бы на елочке игрушки. Разноцветные фонари и хлопушки. Засмеялись бы на елочке матрешки и от радости захлопали в ладошки. Потому что у ворот постучался Новый год. Новый-новый молодой с золотой бородой. Новогодних поздравлений начинается пора. И в своем стихотворении я желаю вам добра. Будьте счастливы, здоровы, чтоб звенели голоса. Новый год пускай откроет, как поверить в чудеса. С Новым годом! Новых планов и идей, новых радостных затей. Пусть подарит Новый год, жизнь, где каждый день везет. С Новым годом! Афанасий Фет. Скрип шагов вдоль улиц белых, огоньки вдали. На стенах оледенелых блещут хрустали. От ресниц нависнул в очи серебристый пух. Тишина холодной ночи занимает дух. Ветер спит и все немеет, только бы уснуть. Ясный воздух сам робеет, на мороз вдохнуть. Я хочу передать привет своим друзьям и своему учителю Татьяне Васильевне. С Новым годом!
Новый год слетает с неба, или из лесу идет, или из сугроба снега вылезает Новый год. Он, наверное, жил снежинкой на какой-нибудь звезде, или прятался пушинкой у мороза в бороде. Может, лез он в холодильник, или к белочке в дупло, или в старенький будильник он забрался под стекло. Но всегда бывает чудо, на часах 12 бьет, и неведомо откуда к нам приходит Новый год. С Новым годом! Я хочу поздравить свою школу номер 15, свою учительницу Елену Владимировну и своих друзей. Вас с уважением огромным поздравить я сейчас хочу. И с Новым годом пожеланием в стихах своих спешить вручу. Желаю трудовых успехов, чтобы был хорошим коллектив и чтоб с учениками всеми вам было много перспектив. С Новым годом! Что такое Новый год? Это все наоборот. Елки в комнате растут, белки шишек не грызут, зайцы рядом с волком на колючей елке. Дождик тоже непростой, Новый год он золотой. Наша елка вся в игрушках, и шары на ней висят. Наша елка с Новым годом поздравляет всех ребят. В окошко постучится в полночь добрый Новый год. Всем мечтам поможет сбыться, счастье, радость принесет. С Новым годом! Вот Новый год в который раз приходит все заедали, и как всегда он манит нас надеждой, светлыми мечтами. Надейся, веруй и люби, все три заветных слова возьми с собой и вдаль иди, и будь счастливым снова. Я поздравляю всех сотрудников и учащихся лицея имени генерала-майора Хисматуллина с наступающим Новым годом. Желаю успехов и радости в 2017 году. С Новым годом и Рождеством! Хоть я уже и не малыш, но в Дед Мороза верю. И жду под каждый Новый год, что он откроет двери. Тихонько в комнату войдет, положит нам подарки. Тулуп тяжелый распахнет, чтоб не было так жарко. Я Дед Мороза попрошу, чтоб взял меня с собою. Я с ним на санках полечу и радости не скрою. Всю ночь я буду помогать, дарить детишкам счастье, чтоб в каждом доме в эту ночь был новогодний праздник. С Новым годом! За окном метель кружится, на дорогу снег ложится, все белым-бело вокруг, сказка к нам явилась вдруг. Это сказка Новый год, закружился хоровод, засверкала елка ярко, а под елочкой подарки. Дед Мороз их достает и ребятам раздает, слышится веселый смех, Новый год праздник для всех. Дед Мороз садится в сани, поздравлять детей он станет, всем подарки развезет, и приходит Новый год. Как он всюду успевает, этого никто не знает. Как он помнит адреса, это просто чудеса. Но я знаю, в Новый год обязательно найдет Дед Мороз у нашей двери, просто надо чудо верить. С Новым годом, с Рождеством! С Новым годом, с Новым годом, с песней, шуткой, хороводом, с небосводом, полным звезд, белым инеем бьёт, с блеском елочных огней, с верой счастья новых дней. С Новым годом, Сургут! Звонкий голос петуха слышится издалека. Это Новый год идет, голосисто нам поет. Он несет с собой успех, он огнем согреет всех. Будет яркий, позитивный, добрый, светлый, креативный. Всем уверенность подавит, с новым счастьем вас поздравит. С Новым годом! За окном белым-бело, все тропинки замело. Дед Мороз в санях спешит, и не в бороде блестит,
Огоньки кругом горят, ждут подарки всех ребят. Скоро сказка в дом придет, наступает Новый год. С Новым годом! Мама, Саня, Дед Мороз елку из лесу привез. Добрый Дедушка Мороз нам большой мешок привез. Ну, а там, наверное, класс, там подарки для ребят. Дети водят коровод, хлопают в ладоши. Здравствуй, здравствуй, Новый год, ты такой хороший. С Новым годом вас всем! Я мужчина без проблем, потому что Спайдермен на любую высоту всегда зайду. Тренирую я свое тело, я слогом создал смело. Дотка боев наук, шупи человек-паук. И боится злодютина моей ловкой паутине, потому что Спайдермен справедливый супермен. С Новым годом вас, друзья! Открываем календарь. Начинается январь. В январе много снега во дворе. Снег на крыше, на крылечке. Солнце в небе голубом. В нашем доме топят печь. В небе дым идет столбом. С Новым годом! С Новым годом!